Мы успешно завершили выполнение контракта по модернизации 6 судов типа «Костер» для голландского заказчика. Сейчас мы находимся на последнем теплоходе из этой серии по первому контракту с данным клиентом, и клиент полностью доволен нашими работами. Большое спасибо за плодотворное сотрудничество и профессиональную работу, которая позволила разместить наш заказ и завершить работы в рамках контрактного времени. Большое спасибо вам и удачи! За 8 месяцев текущего года мы выполнили модернизацию по удлинению 6 судов проекта «Костер» для голландской компании «Амасус». В процессе выполнения работ мы установили более 900 тонн металлоконструкции на 6 судов, выполнили дробеструйную очистку 54 тысяч квадратных метров, окраску 108 тысяч квадратных метров, выполнили установку 6 выдвигающих устройств для сбрасывания шлюпок свободного падения, выполнили установку полнокомплектных станций СО2 по пожаротушению трюмов, выполнили установку более 1000 метров полиэтиленовых труб, а также выполнили все сопутствующие работы по модернизации и ремонту судов. Сразу после модернизации судно отправилось под загрузку в свой первый рейс. Контракты по модернизации – это всегда более сложная работа, чем даже строительство нового судна, потому что приходится новые элементы, новые блоки интегрировать со старым корпусом, который уже имеет деформации в результате эксплуатации. Тем не менее, коллектив завода, благодаря своему профессионализму и опыту, справился с этой задачей, и заказчик остался доволен качеством и выполнением данного контракта. Поэтому мы надеемся на продолжение сотрудничества как с этим заказчиком, так и с другими клиентами из Нидерландов. А данный контракт будем использовать в качестве референса, показателя наших компетенций.